Когда ты отправлялся в Индию, твоя мать много пролила слез. Конечно, как все матери. Да, бедная мать. 3 года, как я из Руси. А сейчас у нас там зима. По реке на санях ездят. На санях? А что значит сани? Это такая лодка? Да нет, не лодка. Ну, понимаешь, телега, но только без колес. Сядешь в эту телегу и... Ну, пошла! А на дворе мороз. За нас щиплет. За нас щиплет? А мороз – это кто? Мороз – это когда очень холодно, когда все покрыто снегом. Снегом? А я не понимаю, что это? Снег. Снег – это снег. Белый. Как твои зубы. А когда ты собираешься уезжать? Как только кончится дождь. И ничто не сможет тебя остановить? Ничто. Кроме дождя. Милостивый, я прошу тебя, сделай так, чтобы день и ночь лил непрестанно дождь и никогда не прояснялось небо. Пусть он льет без конца, чтоб дороги не просыхали. Сделай это, ты ведь все можешь. А тогда ни один чужеземец отсюда не выберется. Прошу тебя, Боже, милостивый. Каждый день, глядя на дождь, я обращал уста свои Господу. Всевеликий и всемогущий, сделай так, чтобы дождь прошел. Так говорили уста мои, но душа говорила ему, куда тебя гонят? Вот она, та, которую ты всю жизнь искал, которую видел в смутных снах и молитвах. Каждый миг думаю о ней и радуюсь, что она здесь. Пусть она иной веры, но разве не все люди равны перед судом твоим, Господи? Теперь ты видишь, что такое снег? Это и есть необъятная наша Русь. Понравилось ли тебе здесь? Да, ширь необъятная. Как мне хотелось с тобой сюда приехать. Скажи, краса моя ненаглядная, ведь любишь меня, да? Скажи, любишь? Да, да, ты и сам это знаешь. Эта любовь чиста, как воды Ганга, как эти снега. Она не умрет никогда. Голубка моя, невеста моя перед Богом, будь женой моей. Нет, невозможно это. И родина у нас не одна, и люди мы разной веры. Я не буду женой твоей, милый мой. Любовь — это счастье, но мы никогда, никогда не сможем быть вместе, никогда. Господи, где ж правда твоя? Почему так устроен мир? Дай ответ, или возропщу. Чампа!
Чампа! Чампа! Чампа! Чампа! Боже милостивый, прости и помилуй меня в безумстве моем. Дождь кончился. Время в дорогу.